Да вот такую вот находочку. Сейчас будем дивиться, что у нас за находочка такая. Копеечка. Такая вот. Александра Первого. Сейчас я на ней получше покажу, что у нас за монетка такая. вот монеточку выдала одна копеечка емочка. 1821 год такая вот монеточка ну что шукаем дальше а мне с такой вот ямочки вот такую вот манлюсенькую находочку все ваши сейчас гандеруется что он за находочка такая сережечка походу такая вот находочка сейчас я на и протруй покажу что у нас за находочка такую вот находочка выдала сережечка так, вот Цикало. Сережечки, Хорошо. шукаем дальше. Так, сигначек был верховый. взял пином провил и выдал такую вот находочку. Сейчас будем делать, что оно за находочка такая, монеточка. одна друга копеечки Нет. Да, одна друга копеечки. Сейчас я на и про получше покажу, что воно за монетка такая. Вот монеточку выдал, еще и сохранчик классный. Одна друга копеечки, 1896 год. Такая вот монеточка. СПБ. А с той стороны вензелечек Николая II. Такая вот монеточка. Ну что, шукаем дальше. А мне с такой вот ямочки дало такую вот находочку. Сейчас будем дивиться, что она за находочка такая. Три копеечки, походу. я их протру и получше покажу, что за монетка такая. Такую вот монеточку замечательную выдала. Сохранщик обалденный. Три копеечки. 1898 год. СПБшечка. Такая вот монетка. Три копеечки. Ну что, шукаем дальше. А мне из такой вот ямочки <coughs> Да вот такую вот находочку. Сейчас будем делиться, что у нас за находочка. Монеточка. Походу царечек. Двуха капуста бежался. Сейчас я его протру и получше покажу, что у нас за монетка такая. Вот монеточка выдала две копеечки. Емочка, трохи подзачевана. Такая вот монеточка Александра Первого. Торлык. И вот, 1811. Такая вот находочка. Ну что, шукаем дальше а мы не с такой вот ямочки да вот такую вот находочку сейчас потом что у меня находочка такая монеточка походу тарелочек денежка 1854 год Николайчик Перший. Я не протру и получше покажу, что за монетка такая. Так вот, монеточку выдала. Денежка, сильно терти не хочу. 1854 год. Непонятно, то ли ЕМК, то ли ВМК. Непонятно, мыть надо. Такая вот монеточка. Тут вензелечек Николая Первого. Ну что, шукаем дальше. Там вниз такой вот ямочки. Да вот такую вот находочку. Сейчас будем дивиться, что у нас за монеточка такая. Две копеечки, походу. Такая вот Чая я на ней протру и получше покажу, что у нас за монетка такая. Вот, монеточку выдала. Две копеечки, 1909 год. Такая вот монеточка. Чуть подуставшая. На царевочек. Ну что, шукаем дальше. И шел сигнальчик верховый был. Так вот а взяв, взял и выдал вот такие от колечка. Точнее, шаблоны. от него. Непонятно, что е ⁇ Такая вот находочка. Все в зеленой патины, че на киевской русище колечко какое-то. Перстенечек. Такая вот находочка. Одна находочка уже по Киевской росе сегодня проскочила. Может, это друга. Может, что-то тут где-то колись то было возле этого колодца. Ну что, шукаем дальше. Ну что, под водами того нашего копа. Что-то трохи накопал. Больше десяти царских монет, одну серебряную советскую, пару хрестиков ранних советов, читай поздних советов, больше 10 штук, ранних советов, трохи, ну по порядку, чтобы попадалось. <coughs> Таких вот три 10 копеечных наших ходячки. Двух копееч на 93 третьего года. Так. Три поздних совета. Еще поздних совета. Еще поздних совета. Все поздние советы. Копеечки. Все поздние советы. Еще поздний советик. Так. Вот Такая штучка. Пуговичка походу была. от колечка обломаны че обрубаны так конинка такая вот штучка. капухочка царская Советская. Так. такая советская. Такая пуговочка. Малюсенькая. Такая вот штучка. Жетоны какие-то. Так такая вот пугочка гиречка восьмерочка такая вот штучка на киевской руси что-то накладочка какая-то Такие от колечка. вот сережечка так. такие обломыш от хрестика сцинка такие от хрестик Базушка. Варвара. Так. Эх. Копеечка 1948 год. Такая находочка была. 10 копеечный щитовичок. Счет. Такая вот находочка. Так, 20 копеечек 1956 года. Так, по царькам. 2 копеечки капуста. 1811 года, наверное. Нет, 14. Так, что у нас тут? Деньга. 1744 год. Так, вот находочка была тоже. Топеечка 1821 года. Александра первого. Так. Еще одна копеечка Александра первого. 1800. А дальше непонятно. Один. Такая вот находочка. Так. Две копеечки 1909 года. Такая вот находочка. Копеечка. 1901 год. Четвертый, я уже не помню. Такая вот находочка. Так. Одна друга копеечки.

денежка 1854 год такая вот находочка так. и серебришка 10 копеечек 1923 год такая вот находочка Подписывайтесь на наш канал, ставьте лайки и побачим на следующем уроке.